Добрый день. Обзор котла Lemox десятка. Жалоба свист, как у реактивного самолета. То пропадает, то не пропадает. Не, всегда свистит постоянно. Поставлен он с системой с естественной циркуляцией. Было здесь 50-ка. 50-ку котел срезали старый. Десятки 40-ка. Операционка приварена, заглушен сливной кран был. Поставили мы чугунную 50-ку, американка. И вверх пошло у нас изумительный разгонный коллектор 1,5 метра. И уварили вторую систему. Все. Дымоход представлен феррум 115. 115 вместо 110 стоит он побольше с заглушкой. Вот жалоба свист. Система работает с таким коллектором и деваться некуда. А свист сейчас пропал. Слушай, а что ты сделал? Ой. Свист сейчас пропал. Значит, ремонт окончен. Вот так бывает, когда свист пропадает при виде опытного мастера, как у зубного техника. Когда приходят люди с больным зубом, и в очереди уже зуб не болит. Благодарю за внимание. До свидания.